Я помню то наше время, когда внутри нас все горело. Нет, это были не свечи, не спички. Это наш костер поднимался все выше. Он горел ярко и сильно, был большой и необъятный. Он грел нас, грел наши чувства. Он был в нас, разгорался он беспощадно. Я помню те наши чувства, когда пламенем объяты сердца, и языки пламени от кострища подогревали кровь в жилах у тебя и меня. Иногда наш костер мог слабо гореть. Он слегка остывал, но горел. И мы вовремя с тобой кидались в пламя, чтобы вновь в нем полыхать. Наш костер разгорался, он был важным для нас. Он надежду давал нам и силу, что мы есть друг у друга в завтрашнем дне, что мы вместе, и мы едины. Мы его потушили, мы дали ему остыть, а сырыми спичками не смогли воскресить. Мы пытались зажечь, но попытки напрасны были, и теперь только пепел остался, и любовь осталась в той пыли. Я помню то наше время, когда внутри нас все горело, когда было тепло от костра, что внутри полыхал у меня.